Всем привет! Это наш новый проект. Мы изготавливаем детали вот в этом вот цеху самодельном, собранным на скорую руку из 0,2 куба досок и 10 метров клеенки. Так что все будет впереди. Поехали! Итак, вот мы уже подчистую маленькой насадочкой выбираем все лишнее, очищаем кисточкой. Фаски мы уже сделали фрезой, и у нас получается вот такая вот интересная деталь. Мы работаем на улице, погодка, конечно, прохладная. Хорошо, если есть свой цех с отоплением, с пылесосами, с вентиляторами, но это довольно-таки немалые вложения. Так что если вы хотите только попробовать, начать, то есть получится, не получится, не обязательно сразу вкладываться в производство. Можно это все сделать с обычным, можно сказать, самым дешевым помещением и с самым недорогим инструментом. Главное, чтобы на это у вас было очень большое желание. Погода сегодня хорошая, солнышко светит. Плюс 6, конец февраля. Суровый морозный февраль, как говорится. Так, мы изготавливаем вот такие вот детали. Эти детали можно ставить как на боковые стенки, как на внутренние части. Можно использовать как перемычку. То есть, везде можно применить такое. Сделать такую деталь можно несколькими способами. Можно сделать самодельный даже станок, подобрать правильный угол наклона, чтобы получился нужный радиус. Так, но так как таких деталей у нас будет не так много, станок под них мы собирать не будем. Мы сделаем это вручную. Вручную мы будем это делать таким образом. Сперва отмечаем по 3 сантиметра. Обычный остаток от отрезного диска маленькой болгарки. Если вам нужен диск поменьше, просто поставили на болгарку и сточили его об металл. В первую очередь мы срезаем лишнее, чтобы нам это не стачивать. Так, и теперь мы подгоняем под черту два края. Края уже сделаны под черту, теперь нам нужно плавно свести это в одну линию по всей плоскости. Вот, и теперь, когда уже примерно вы сделали эту заготовку, труба, обрезок и кусочек наждачки, мы дошлифовываем небольшие неровности. Пасочки снимаем под легким наклоном. И получается вот такая вот заготовка. Теперь мы будем изготавливать такой интересный карниз. Вот, то есть делается это все вот такими фрезами. Но только одной фрезы на всю плоскость вы не найдете. То есть максимум, что можно найти, это какую-то маленькую часть. Вторую часть придется доделывать вручную, либо же середину вручную, а край тоже пробивать еще раз фрезой. Как мы это делаем, сейчас покажем. Мастер Александр делает заготовку к данной детали. Вначале деталь размечается по размерам, чтобы снять ненужную область кирпича. Теперь нам нужно также края подвести под линию и убрать в середине всю лишнюю область.
Вот, черновая заготовка готова. Теперь ее нам нужно пройти по фрезе, чтобы она приобрела результат конечного вида. Сперва мы делаем наметки с двух сторон, чтобы обрезать под фрезу лишнее болгаркой. И уже после только будем полностью проходить фрезой. Мы показали границы, какие будут сниматься. Теперь вот это лишнее нужно убрать болгаркой, чтобы не портить зря фрезу. Вот сделана черновая заготовка под фрезу. И теперь мы прокатываем ее сразу по фрезе. Так, и такой вот интересный карниз можно поставить как завершение полки каминной, барбекю. Ну, можно много куда применить. Сейчас нам нужно будет таких наготовить где-то штук 10-15. То есть с одной уходит где-то минут 15-20. Хоть это станок, хоть это фреза, но помучиться все равно приходится. Можно подобрать любой рисунок. Хоть и фреза и одна, можно менять все равно конфигурацию. Регулировка здесь заключается саморезом. Откручиваешь вот эту планку направляющую и передвигаешь ближе или дальше. Изменяется толщина края кирпича. Ну и соответственно меняется немного тут рисунок. Также высоту можно регулировать опусканием и поднятием дрели или самой фрезы в патроне. Итак, практически все детали у нас уже изготовлены. И мы моделируем по месту, делая подгонку на деталях, запилы для перевязки. Вот от целой заготовки мы отпиливаем лишнюю часть, чтобы следующий ряд у нас уже делался с перевязкой. Как всегда, мы делаем фаску маленькой болгаркой. Дорабатываем наждачкой для более гладкого эффекта. И вот таким путем у нас получается перевязка, которая будет делать нашу конструкцию прочной. Деталь. И таким путем будем собирать это все до верха. It goes on and on, never taking days off. Every day it's game on, until this grind pays off. It goes on and on, never taking days off. Ждем от ЧПУ с Кирова резные кирпичи, как на картинке делать будем вставку. И еще, скорее всего, мы сделаем первый ряд между резной вставкой тонким и над ним тонким. И поверху уже пойдет вот эта выпускная полка. Получается вот такой вот портал. Я думаю, должно быть хорошо.